canım Ayşe sana Allah nereden tapıp hepsini sana vergen Bu kadar güzellik canım Ayşe sana Allah nereden tapıp hepsini sana vergen Siyah saçlara göz ne iman Вот это называется стиральной доской типа. Вот это вот все, чтобы было видно. Какая тут дорога. Вована Деваха сзади сидит. Пассажирку Вована надо заснять. Ми з чагани, ну приблизно Чагани, предполагаємо, що отам. От приблизно картина така. Сходи, там... подивись там. <рес> Прийдеш, розкажеш. Чагани то чи не чагани? Село золоте. Що ще сказав? Золоте. Ну золоте називається. От ми в селі золоте. Як? Золото нічого не вийде. Ігор, ну давай що, подивимося на наслідки на, по, арабатської стрілки, твої де вони, ну. Так немає ніяких последствий. А, що ти мені розказував? я-то знаю. <ріст> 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 ну ці тросу засніми. А ну де воно. А, там. Ну, воно пилюки там. скільки. Ні, ну та пилюки то понятно. Десь отам, коротше, десь воно. Воно ну, десь то, там кріплення. Та, там та ну, тут непонятно. Ну, О, я то, бачу, ну, головне, що я бачу, я знаю. Там воно відламане, да, так, да, видно. Де володенька? Отак робиться. Оно, оно, чтобы все бачили, что да? Что это, не коники в пыть. Советую за скотчем, чтобы оно не тарахтело. Так, так оно и будет. Так, Макса, Макса последствий яких Макс. А, кофер. А, слетевший кофер. Нарабатки слетевший кофер. Есть? А ну, вот. А, вот. Вот оно. вот, собственно говоря, скотч строительный. Так, я делаю Выход на раз два с одной стороны лопнула теперь со второй стороны лопнула короче говоря подранок понеделок ранок типа ранок да ну ранок у нас будет ранок Довно пора було. Ну ти ще даже не купався. Перший раз за три дні був заліз в море. <рес> Кому скажеш, скаєш? dostlarım benim Nereden ben tapayım sevgili Ayşe'mi Şimdi ne yapayım dostlarım benim Nereden ben tapayım sevgili Ayşe'mi Belki dostlar sizin aranızda Vardır benim Ayşe'm onu gösterin Так, собственно говоря, ремонт Африки. Добрые люди согласились помочь. Будем варить крепление. Вот в таких условиях.

Дальше есть. Ну, дорога приблизительно вот такая. Вот. Ну, зато красота невероятная. да. Gelin bana, dedim dostlar siz Yeah! Шостий день нашої мандрівки. Пацани всі в зборі, всі цілі, всі здорові. Шостий. Шостий день. Шостий. Всі, в принципі, готові їхати далі. Збираємося, місце зупинки. Між Ялтою і Луштою. Улиця Юбілейна є. А, вулиця юбилейна. В принципі, цим все сказано. Хто не знає вулицю юбилейну? Всі знають її. Да она же между Алуштой и Ну да ну, все знают Юлицу Юбилейну. Напрямую кругу, какие у нас, кто скажет? Куда мы? Тарханкут. Тарханкут? Да. Ялта, Перевала и Петри, Тарханкут. Ну, вот пацаны рассказали, куда мы едем. Ну. Бо я еду за ними, я не знаю, куда я еду. Koydum bir kız var, evlendim, kozum var Evim yoktur, param yok, evlendim, yerim yok Alar etmem seni, evim yoktur, param yok Para tatsam ev, alsam az varım da doyarsam Alar etmem seni, evim yoktur, param yok Para tatsam ev, alsam az varım da doyarsam Hop! Неплохо, я жениться так хочу, но невесту не найду. Если буду я работать, много денег я найду, буду самым я счастливым и невесту подберу. Если буду я работать, много денег я найду, буду самым я счастливым и невесту подберу.

Не а вообще. На... Был... Да нормально, это же нормальное видение. Это же для нас-то... Айп 3 смотровая. Да, Пейзажи да, просто не нереальные. Чтобы так, да, чтобы и так и понимать. Туча идет. Ну, и туча идет, туча, туча на нас играет. А было хорошо, бы порчи. Было бы очень плохо. Бы бы да, видок, конечно, тут. гости из, из Польши. Познакомимся. Сергей. Томек. Томек. Счастливо. Седьмой день. Уфи. Все живы, почти здоровы. Место стоянки мыс Тарханкут, правильно? Mm -hmm. По, темноте приехали, расположились здесь, собственно говоря, вот такая картина. Там внизу море. Вчера был очень насыщенный день. Падения ну, легкие. Последствия сейчас будут видны, сейчас покажем. Володька, ты что, приложился, да? А ну, конечно. Mm -hmm. А ну пойдем покажешь. Пойдем покажешь, что ты там уже учудил. А Макс вот, конечно, я не хочу... Я лучше не буду говорить, а то, дай бог. Макс нормально, короче, ехал. Все. На этом все сказано. Так, ну... Ну, у Володьки тут все, короче, держится на скотче. Сейчас я это все зафиксирую, так, чтобы было видно. Вот с этой стороны тут все так... Не, вот, так это не а, ну, уже, да. Это же еще там кто Ну, там, не там, какая разница. Надо, чтобы все это было видно дуги самопальные, недоделанные. Во всех отношениях недоделанные. Но, но, но. Сохранили целостность этой конструкции всей. Вчера был такой день, что экстрима были полные штаны. В полном смысле практически даже еще трошки и было бы, но полные штаны и были бы. Последствия. Последствия где там были? Казантип на Казантипе. Ну, булыжники. Это, это попался булыжник. Если бы не вот эта вот конструкция, я покажу вот так вот рукой, то вот, это, вот, этому вот этой конструкции пришел бы мандец. Там голый дядька и тетка. он это? Ну, я сейчас и я всегда... А, вон. Это нудістий. Уклони були такі, щоб прочисала про, дірочка. Тут у нас заклеєна, все нормально, їдемо далі. Каністра перевернута вверх ногами для того, щоб можна було ще якось возити на воду. А то братська могила кузнечиків. Да, отам от все видно. Ляوس, вот вся вот территория, вот на Печука замок видно. Ага, там да, на на Я сбил камень, преодолел препятствие. <связь> камень я.

Низковенький... города Никерман вот така, такая от гора это интересная сферы там что-то дырки куди ти приїхав? Сапун-гора. <laughs> Человек сидит. Да, он человек пожарный, самый главный, потому что у нас он сегодня пострадал. Так, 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 так. Запечатлеть нужно. Это все, это как называется. А? Звездец, это называется. Звезд полагается. Я, я не сгорел. Ну, ну нормально, сочу. Не, тут не, не я, ну... я загорел, а не сгорел, век некоторые. Так, ну я говорю, вообще у нас... Не, я нормально, я ще потрошки, я завтра ще трошки. Куди покласти? И буде нормально. Ми тоже то завтра ще трошки і буде вообще позлазить все на світі. Сьогодні на вечерю, сьогодні на вечерю у нас шашлики. Шашлики. Ось готові. Так, застолье у нас сегодня шикарнейшее. За все дни эти мандривок всех, все, наверное, самый шикарный... Да, не, наверное, самый шикарный стиль. Вообще. Самый цивилизованный. Vem.